Госвами Махапрабхупада ки, Ачарья основатель Шрила Прабхупада ки, Гуру Парампара ки, Шри Госвами Прабху ки, Намачарья Шридас Такур ки, Римсака Хоши Кришна Читания Прабхупада, Шри Адвайта Гитара, Шри Василий Гора Бхактавринда ки, Шри Рада Кришна Гопакупина, Шьяма Кунда, Рада Кунда, Гири Гадхам ки, Шри Вриндан Дхам Майпурдхам ки, Гандамая Ямумая ки, Бхакти Тулси ки, Ананта Коти Вашинавинда ки, Санкиртана Ягра ки, Радha Krishna Bhavata ки, Самадхатма Гурвинда ки, Самирита Бхактавринда ки, Гора Каманде, Слава Сабрасакедна, Слава Сим Сабрасакедна, Слава Сим Сабрасакедна, Слава Шри Гуру Шри Гавани, Слава Шри Крипа. This